Поняли высотка? Здравствуйте. Привет. Привет. А что вы тут делаете? Как бы тебе сказать кратце? Я в силу определенных обстоятельств, сложившихся за последние годы, работаю в Центре информационно-психологии... Господи, как же он называется? ЦПСО, Пентагона. А вы? Психологическое что-то, да? Да, психологическое. Психиатрическое, я бы сказал даже. А, а тут с какой целью? -то... То же самое. Исследовательское. А и какое вы исследование проводите? Психо... Психиатрическое. В, в плане, что вы являете? Выявляю различные отклонения народов разных стран от нормальности. А, а, а вы сами откуда тогда? Ой, меня поносила судьба, не представляете себе. На данный момент я нахожусь в южной части Курской области, пока еще Российской Федерации. Ну, он и будет в Российской Федерации. Ну как как будет, так и поговорим, а пока нет. Все возможно. Ну, ну что же сделаешь? Это же волеизъявление народа Курщины. А нельзя же идти против а... воли народа. Как можно пойти а против. Он... Никто он... же не пошел против воли народа Бомбаса. И против воли Курщ... а... Курщины никто не пойдет. Ну что вы? А... А наш... ну, Курск... Да не волнуйтесь, не волнуйтесь, все хорошо. Пока еще Российская Федерация. Ну, ре... Помните, Референдум. Помните вот это вот все? Восемь лет Дамбиль бамбас вот все то же самое, вот только про Курск. И наоборот. Ну, Российская Федерация же будет составить свою... И... Будет ли, будет ли, не ли не Российская Федерация... Вопросов нет, я как бы только за. Вопрос состоит только в одном. Будет ли вообще Российская Федерация? Разрешат ли ей? Ведь Владимир Владимирович, Владимир Владимирович, он же работает на мировой капитал, а если быть конкретным, на мировых производителей вооружения. Он же их ставленник в России. Вот если им не понравится, они его снимут. Ну и все. А как говорил Волошин, нет Путина, нет России. Вот простой способ. Нет Путина, нет России. -го года он еще будет президентом. Ну, все так думали. Думали, что и Сталин будет вечным. После него Хрущев, Маленков, Брежнев ну и там дальше вот эта вот гонка на лафетах по Красной площади, вы, наверное, не наблюдали. Ой, красивое зрелище было. Ой. Как вы думаете, кто, вот, если... я регулярно думаю. кто думает, кто. Как вы думаете, кто будет следующим президентом? Чего? Ну, Российская Федерация. Так я же сказал, что я не уверен, что будет Российская Федерация. Помните, Путин сказал? Нет, а, помните, Путин а, сказал, да. что если не будет меня, то не будет России. Он за собой да, хочет да, могилу это потащить, это понимаете? Россия, Россия а, год. так это просто. Валерий Федорович заложный. Заложный? Да. А не новый министр. Нет, он говорит, слаб, да. слабоват. Вот Валерий Федорович, я думаю, что будет Валерий Федорович заложный. Знаете такого? Но... Ну. Очень достойный человек, сейчас он в тени в России находится, его мало кто знает, но мы сейчас работаем над тем, чтобы после ухода Путина, уже не знаю, куда он там уйдет, одному Богу известно, чтобы на пост президента пост России, мы, пожалуй, так и назовем, пост России, стал уважаемый во всем мире, и, кстати, в России тоже очень уважаемый среди некоторых Э, знающих людей, знающих. Это очень специфические люди, в основном военные. Они его хорошо знают. Валерий Федорович Залужный ⁇ это будущий президент России. А я у него буду, знаете ли, э, премьер-министром. Вы как-то с ним знакомы? Конечно. Вы с ним работаете? Да. Он генерал, э, лейтенант, я генерал, майор. Ничего себе. Призвание получается. Ну а как иначе? Причем это звания не российские, эти звания значат значительно больше. Ну, я думаю, что если Шойгу оленеводу дали звание генерала армии, то уж как-нибудь я со своим-то опытом э, информационно-психологической операции. Ну, конечно, Курская область, я же сказал, Курская область, да. Курская, Куркенская область. Угу. Угу. А вы откуда? Я вот тоже, тоже это с Краснодара. Ну, никто не совершенен, Что же сделаешь? Кстати говоря, а вы, вы из города Краснодар? Ну да. Сестре моей привет передавайте. Скажите, что я скоро приеду. Она, она, там у вас, она там у вас живет, да, в Краснодаре. Все, ну ладно. Угу. Я пошел. Ну, договорились, давайте. я думаю, да? Да, давайте. Идите, идите. Пока я идите. Можете быть свободны. Все, до свидания. Без комментариев. Краще я вам песню вымкну. Мне кажется, что що это, что-то меньше, э, какой на поддержку канала. І дякую за підтримку вояків, друзі. І я зараз не бачу, хто це зробив, хто цю гарну справу зробив. Ви ж не пишете нічого. Було б краще, якщо б ви писали про це. Тут можна написати коментар, як ви відправляєте на ступу грошей. Ось я бачу, як Лілія відправила, бачу, а як два пана чи панянки, які це зробили, то не бачу. От хто відправив останні 500 гривень, а перед пан, пані Лілією 50? Ви ж мовчите? Мовчите. Це погано. Ну про... Сподіваюсь, тут написано. А, пані Даля. Вітаю вас, чарівна, шановна пані Даля. Дуже радий вас бачити. Не бачу вас в чатику. Дякую вам за підтримку. Це ви канал підтримали. Дуже вдячний. Бо чесно, без монетизації нам зараз все порізано і дуже непросто. Але тим не менше, головне, що ми робимо, це збираємо наступу для ЄГИ. А вже потім підтримуємо канал. А вас дуже люблю, пані Даля, і дуже вам вдячний. І вам, і вашій близнючки.